На протяжении последних двух лет мы готовили эти все события. Для этого потребовалось порядка семи решений сессии, между которыми, конечно, были какие-то процедурные, процедурные решения вопросов. Будут выставлены земельные участки по улице Демьяна Короченко и улице Черепина. Конечно, наибольший, наибольший интерес у нас вызывает это продажа все-таки земли по улице Черепина. А если вы помните, в 2011 году что из себя представлял этот участок? Там был импровизированный рынок желтенького типичного цвета для одного из застройщиков в кавычках в городе Сумы, так называемая свина, э, свина или молокоферма, да, вот и импровизированная стоянка. Все это было разрушено, все это было приведено в надлежащий, значит, вид. Вот. И после этого начали формировать участок для аукциона. На данный момент все документы подготовлены. Стартовая цена будет для Черепина составлять 3,7 миллиона гривен. Шаг будет составлять, согласно закону, 5%. То есть, если это вводить в цифрах, он будет порядка 200 тысяч, немного меньше. Целевое назначение прямая торговля, то есть торговый центр. Вот. Какой еще был? Какая еще информация у вас? еще интересует. Торговля, чистая торговля это будет. Какие операторы? Ну, конечно, я сейчас не скажу, это одному Господу Богу известно. Это часть Черепина, это все-таки за двумя заправками, маршалами у Картотнафта Она наиболее привлекательна со стороны, если на нее взглянуть с точки зрения рекреации. Те участки земли, которые левее к мосту на улицу Краснознаменную, да, вот. они будут предполагать именно отдых нашего населения, а это расположение аквапарка после аквапарка будет скорее всего муниципальный э, стадион с искусственным покрытием и после него будет э, комплекс ну, наподобие может быть того же каравана, в котором обязательными условиями условий будет размещение ледовой арены. Вот. Ну а третий, третий участок это все-таки да действительно торговля будет. Ну, я не знаю. Все-таки создать в городе Сумы здоровую конкуренцию по продаже, может быть, строительных материалов, если все-таки это будет эпицентр, я думаю, точно будет на руку нашему обывателю. Почему все-таки продажи? Потому что продажи даст нам возможность получить бюджет одним махом от четырех ну, до 5 миллионов гривен. Это такая моя субъективная точка зрения. Почему? Да потому что, если это будет цена больше, она не будет интересовать потенциального инвестора. Так как ну, есть много, много факторов. Количество населения, возможность покупателя и т.д. и т.п. Вот. И я подчеркну еще один момент. После продажи, после продажи, все равно же субъект будет платить земельный податок. Земельный податок он будет составлять на данном участке земли, а нормативная оценка там довольно-таки высокая, он будет составлять ну, около полумиллиона в год. Поэтому я не считаю, что мы вот одним махом получим эти деньги, и на этом все доходы в нашу казну закончатся. А полмиллиона все-таки, ну это значительные деньги, не говоря уже о тех пяти, которые мы получим одноразово. От аренды мы получали бы как бы больше, вот, но это же растянется на какой-то большой промежуток времени. Ну и основные операторы Украины вот, и инвесторы потенциальные. Ихняя такая радикальная позиция, что все-таки это должна быть продажа, и продажа должна быть один раз и навсегда. Есть желающие, их не так мало, их вполне достаточно для того, чтобы провести аукцион. А мы знаем, что в статье 136-137 написано, что их количество должно быть не менее двух. Так вот, их минимальное количество уже есть точно. Операторы все украинские, с большим интересом, с большим энтузиазмом. Каждый считает, что он выиграет. Вот, подали уже свои заявки предварительные. Но согласно земельного кодекса... Крайний срок подачи заявок ⁇ это за три дня до проведения аукциона. Поэтому только к 15 числу мы, мы можем окончательно сказать во всех средствах массовой информации, кто же все-таки будет участником аукциона. На февраль планируем машиностроители 4. Это те 50 соток под размещение каких-то производственных помещений, кстати, о чем задавали вопрос. Возможно, мы к этому времени поставим точку с Черепина, с этими остальными двумя-тремя участками. Вот. Ну, это как минимум та задача минимум, которую должны осуществить к марту, февралю следующего года.